Ребята, вы на моем канале, и сегодня мы с вами будем проверять лайфхак с подводной, нашей новой подводной лодкой. Давайте, поехали. Поехали проверять этот лайфхак. Короче, есть лайфхак такой, есть такой метод, что мы можем на этой подводной лодке кататься, то есть прям, плавать. И давайте же поставим подводную лодку на озере, потому что подводная лодка все-таки на озере. Вот. Итак, все, мы на озере Мэдисон. Или как это озеро называется, ребята, подскажите, пожалуйста. Вроде бы это озеро Мэдисон. Или я что-то какую-то фигню говорю. Так, давайте. Мы ставим лодку сейчас. Итак. Давай. Вроде бы пока что нормально. Все, мы здесь. Итак, заходим в нашу лодку. Закроем. Итак. Так, мы зашли, и нам сейчас нужно все двери, прям абсолютно все. Мы должны двери закрыть. Давайте, я не знаю, вроде бы только наверху, но давайте на всякий случай закроем везде прям. Выходим и закрываем тут тоже дверь. И мы сейчас с вами едем, вы знаете куда? Вы не знаете куда, наверное. Мы едем в бункер. Вроде это бункер у нас называется. Мы едем в бункер. Едем туда. И нам надо там... Резались. Вообще, скоростной лимит 35 км в час. У меня стоп показано. Я стоп выеду. Вот. Так, все. Мы приехали. И нам здесь надо все рычаги активировать. То есть, прям абсолютно все, да? То есть, вот. И вот эти два. Все, почти, вроде все у нас пока что нормально идет. Почти мы все сделали. Едем. Ох ты ж, ё-моё, да что такое? Да что ты? Вообще не могу водить. Почему я разучилась водить, если я чуть-чуть поиграла в другую игру, все, я в Брукхевене не могу уже водить нормально. Так, нам в другую сторону надо. Ладно, давайте. Опа, едем. Кстати, скоро вам сделаю обзор на ту игру. Наверное. Да что ж ты делать-то будешь? Ну что такое? Вообще не могу водить. Все. Нормально. Мы приходим. Блин, вообще надо бы, с помощью бага сюда забраться. Но тут невозможно с помощью бага. Мы быстренько просто вот сюда вот. Все. И закрываем сразу. Так, вот смотрите, у нас кислород, топливо. Так, ё-моё. Что делать-то надо? Так, кислород у нас должен быть вроде на 70. Да что такое? Где у нас кислород у нас? Почему на 85? Так, сейчас он на 80. 2. Вот, все. Топливо у нас должно быть на... Так, ущерб. Что за ущерб? Ладно, на 0 и топливо на 100. Ой, господи, топливо на 90. Да где? Во, все. Вот. И нажимаем на кнопочку вечения. На вот эту вот кнопочку. Мы поплыли, ребята, смотрите. Тут у нас, смотрите, замигала зелененькая кнопочка. Слышите звуки? Вы просто слышите звуки. Вот так вот мы поплыли с вами. Вот. Вот это вот называется. Хорошо. Ущерб корпуса. Что?
Это что? Ребята? А, все, понятно. Мы нажали на кнопочку вот эту вот. Все, я поняла, у нас вот такая вот штука есть. Тут еще одна штука. Что тут такое? Чего? Просто посмотрите, у нас затопило весь первый этаж. А это? А у нас теперь у нас затопило вообще все этажи. Ну, это такая более ролевая игра. Вот такое видео, ребята, получилось. Слушайте, мне даже нравится. Давайте как-нибудь это... Все, хватит. Господи, что происходит? Давайте я выключу лучше звук, потому что это... О, смотрите. Еле-еле, блин. Почему оно не затекло? Вот, все. Вот такое вот видео, ребята, получилось. Блин, мне даже нравится. Слушайте, такая прикольная штука. Можно снимать всякие видео. Блин, ребят, очень прикольная штука. Но по факту, смотрите, мы не плывем. У нас до сих пор эта фигня играет. Хватит. А, то есть мы ее можем выключить. Ладно. Но мы до сих пор типа плывем, потому что у нас все равно... Да, вот слышатся какие-то звуки. Мы до сих пор типа плывем, потому что у нас зеленая штучка говорит. Но почему? Но тут мы так как таковой, так мы не плывем. Угу, звоночек, понятно. Хотела послушать, как звоночек. Ну, слушайте, ну, такое, ну, слушайте, ну, вообще лайфхак действенный. То есть, вообще, это, ну, правда, это правда. То есть, вообще лайфхак одобрен. Одобрен мной. Вот, ну, как бы, так, то есть, вот, снаружи мы не увидим, что мы плывем. Да и снутри мы не видим, мы просто слышим то, что, ну, какие-то звуки, как будто бы мы там передвигаемся, как-то плывем. Но, слушайте, ну, мне кажется, это прикольно. Мне кажется... Короче, лайк этому эксперименту и лайк мне, то, что я вам показала этот эксперимент. Ну, а всем хорошего дня, всем спасибо, всем пока-пока!